Дня просадись, будь Рубен Віталій Леонідович. Скажіть, будь ласка, що з вами сталося два дні тому? я согласился на предложение товарища поехать к нему помыться. Вот, на обратном пути уже... Тобто ви з Майдану поїхали до нього митися, а да. а потім... Потом покушали, помылись. На, ну, на, на, обратном, на обратном пути э, без какого-либо объяснения причины был задержан сотрудниками милиции. У, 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 меня затолкали в УАЗик. И после чего отвезли в Святошинский райотдел. Как вы узнали, что это Святошинский райотдел? Ну, как позже оказалось, Святошинский райотдел. Uh -huh. Где... Э, первых минут нахождения на меня оказывалось психологическое давление. Вот. Мне не давали ходить в туалет, не давали пищи, периодически избивали, всячески, всячески пытались ущемить. по пяткам были, да? Были по пяткам, по почкам. Ну, ребят, это очень больно. Вот продержали до утра, давали в руку. Вам не давали спать? Не давал. да отрывал в допуск? Периодически водили из кабинета в кабинет. Вот. А сначала к следователю, mm -hmm. потом к какому-то деятелю. Зашли два человека. На, на, на... начальника вас водили, так. Mm -hmm. Два человека, которые начали меня подколачивать, будучи уже в... в тяжелом состоянии, я просто готов был подписаться, согласиться на любые их предложения. Так, ну, что вы Согласился продик... продиктовать на камеру заранее приготовленный текст. О, чем? О том, что я, э, я работал как бы за деньги, э, то что на будучи на Майдане mm -hmm. на, у, у меня якобы нашли металлический предмет, э, как позже на, оказалось, это самопал для э, Тут от... была, ну, бы, зброя, самодельное, исходя из их слов, да, это самодельный, а mm -hmm. оружие. Инкриминирует. так, так и вот. что вы подписали? подписал ну протоколы какие-то с да все эти вещи подписал протоколы мне обещали скосить строк прекратить вот эти пытки будучи уже уставшим но ну, я на все соглашался то есть вам поставили камеру, дали листочек, и вы просто зачитывали текст на камеру? Да, rozum, да. да. После чего что случилось? После чего меня отвезли в Святошинский суд, где дали, так сказать, подписали вот... а, ухвалу суду. Массовые заворушения, 294-я Часть вторая mm -hmm. вот. и, еще? и посадили на домашний арест. Вот завтра я отправляюсь по месту прописки, это город Харул mm -hmm. и отбываю два месяца домашнего ареста. Тобто, я вас розумев, у вас не было с собой в принадах для банных принадах? У меня с собой и, да. у личные вещи: носки, мыло, какие-то тапочки mm -hmm. для бани. Щетка для обуви. Зразумело. А скажите, будь ласка, а вы у 294 в 184 стадию частину 2. Чи був присутній адвокат про ваших допытах? Присутствовал государственный адв... адвокат. Сразу? Нет, он был уже ближе к вечеру. Сейчас скажу, в 11.00 он подъехал. Утра. В 11 утра он подъехал и позже... То есть с вечера до ранка у вас не было захисту? Совершенно. Угу. И ближе к утру уже начал убеждать меня в том, что я должен все подписать, то, что они, это будет лучше для меня. Вот. Скосят срок, не, никто не будет на меня давить. То есть вы подписали все протоколы допытки, которые с вами провели без mm -hmm. защитника? Даже без государственного. И вас отпустили домой. Совершенно верно. Понятно. Спасибо. Спасибо. Thank you.